Місто жовті води понеділок. Міська оперативна нарада. На підприємстві ритуальні послуги, новий керівник. Олексій Омельянченко виграв у конкурсі та був обраний міським головою серед інших кандидатів після співбесіди. Новий директор має великий стаж роботи в органах внутрішніх справ. Працював в п'ятихацькому районному відділі міліції, а після керував службою безпеки на приватному підприємстві. Ось, як новый директор, оцінює стан предприятия «Ритуальные послуги» после зміни предыдущего руководства. Абсолютно никакого производства нету. условий для работы людей нету никаких. Стены винили, потопления нет, воды нет, ничего не изготавливается, никакая продукция, ни ні. Печать хоть нашли? Нашел, так точно. Значит, не домовины, ну, своего производства никакого. На сегодняшний день живем, производство живет. Не живет, а выживает, можно сказать так, за счет куп купания могил. Вот это и все. Одна прибыль. Алексей Андреевич, я знаю, тяжелое вам досталось наследство. Вы в первые дни работы уже мне поставили вопросы. То есть вы ознакомились с ситуацией. Ситуация, я так понял... Плачевно даже больше, чем мы думали Одна задолженность по предприятиям У меня вот анализ есть, я не буду пока его озвучивать Потому да, что да. больше вопросов, чем ответов Поэтому я буду обращаться до Минской Рады, до Головы До депутатского корпуса за помощью Значит, может быть и за финансовую, и за поддержку Потому что сами с сегодняшнего положения да, но Мы не выйдем никак Крадіжки каналізаційних труб в підвалах багатоповерхівок продовжуються. Хоча поліція затримала групу осіб, що цим займались, проте в рео повідомляють про нові випадки. В п'ятницю у нас був Адес Гаріна, 27, перший під'їзд. І... І сьогодні мені сказали, що був теж замічена. Ну не винос, але труби здемонтіровано вже були в підвалі. Це по третьому жеку у нас выходит уже около ну, работает все проблема это у нас единственный четвертый жек все проблемы по четвертому э, жеку все адреса оттуда не знаю как она не распыляется по городу а именно идут целенаправленно от адреса к адресу в отделом полиции было выявлено осип які здійснювали крадіжки кабельно провідникової продукції так і каналізаційних труб але так розумію що Осіб, які бажають покращити своє якесь матеріальне становище за рахунок інших, у нас не менше. З'являються нові випадки. Зараз ми над цими випадками працюємо. А може їх відпустили? Щоб мешканці розуміли, для особи, яка здійснювала крадіжки кабельно-провідникової продукції, було обрано запобіжний захід тримання під вартою. Виключили так. Так. По, трубам. по трубам особи знаходяться в місті, по ним ще не прийнятий, ну не обрано запобіжний захід. Але ну зараз відпрацьовується їх також причетність до нових випадків. Ну скоріше за все, що це інші. Повідомила поліція і про інші злочини, які стались в місті на минулому тижні. Були у нас ряд грабежів. Один грабіж грабіж, як приклад. Розкритий в темний час доби двоє осіб. Вчасний приватний будинок. Жінку притримали під погрозою заподіяння тілесних ушкоджень, заводіло її майном. На протязі доби співробітниками Жовтоводського відділу поліції було встановлено цих осіб. Це двоє осіб були. Відносно них обрані. Запобіжні заходи відносно одного тримання під вартою, відносно іншого, арешт арешті водоболий. Також вони ізольовані від мешканців міста. Інший грабіж у нас був 5.02, це вчора приблизно о 14.40. Пенсіонерка 36 року народження зняла гроші в банкоматі, поверталася до себе додому в під'їзді, ззаду підбіг невідомий, вихопив гаманець з сумочки. І після чого втік в невідомому напрямку. Зараз проводяться заходи направлені на встановлення цієї особи та документування її протиправних осіб. о, її протиправних діянь працівники ЖРЕУ не отримали вчасну зарплату за січень і тому пишуть скарги до міськвиконкому. Міський голова Володимир Абрамов коментує ситуацію так. Есть у нас заявления от некоторых работников предприятий. Я знаю, кто их заставляет идти, просит заявления такие писать, помогает эти заявления, в том числе по теплосетям подобные под копирку написанные заявления. Люди, право людей писать жалобы заявления никто не ограничивает. Тем не менее... Сложности, которые возникают на предприятиях, они должны понимать. Например, на предприятии в Возгоки тоже были сложности с выплатой зарплаты, на государственном предприятии, на коммунальном предприятии ПЖРУ. Основная сложность выплаты зарплаты заключается в том, что... Январь месяц, как они говорят с бухгалтером, дословно цитирую, это провальный месяц. То есть всегда платежи в январе, как правило, меньше, чем в другие дни. Люди потратились, получили зарплату, и поэтому не за что платить. Обычно аж на коммунальные платежи откладывают в последнюю очередь. Поэтому денег оплатить предприятию за те услуги, которые оказала, то у людей нет. В связи с этим нет поступления. Это первое. Второе ограничение, что вы должны понимать, например, по участку благоустройства. Участок благоустройства получает формально деньги, заработную плату за уборку территории города, а не придомовую территории жилого фонда. В связи с этим заработная плата этого участка, она напрямую связана с поступлениями с бюджета города Желтые Воды. То есть формально они должны получить зарплату только после того, как управление ЖКХ примет акты выполненных работ, которые сделали работники этого участка по уборке или по посыпке, уборке снега или посыпке отсевом в городе Желтой Воды. После этого подписываются акты, принимаются и после этого бюджетные деньги перечисляются в управление в ПЖРО и ПЖРУ выплачивает зарплату. Вот так должна выплачиваться зарплата по участку, например, благоустройства. А, жители, а работники, которые обслуживают жилой фонд, получают должны зарплату от платежей жителей. Так вот, если жители не платят, а работы по уборке города еще не принято, вот есть и проблемы с выплатой заработной платы, естественно. Есть проблемы, действительно. Поэтому я прошу с пониманием отнестись к работникам этого предприятия, учитывая то, что ранее работники этого предприятия, предприятия теплосеть, заработную плату вообще месяцами не получали. Вообще месяцами не получали. Никаких пока жалоб не было, по крайней мере, понимали сложность ситуации. Ну и мы договорились с руководством предприятий коммунальных, что заработную плату руководители, главный бухгалтер получают в последнюю очередь, после того, как получит последний работник. Работаючи на этом підприємстві, свою заробітну плату, Це правильно близько 120 дахів багатоповерхових будинків в місті потребують капітального ремонту. Це показав аналіз житлового фонду. Міська влада планує просити допомоги в області, але вже зараз відомо пріоритет віддадуть будинкам ОСББ, щоб жителі розуміли об'єм робіт, які не виконувалися десятиліттями. В місті по ремонту кровель, в кінці кінців… Это накапливается все. То есть по экспоненте возрастает, возрастает, а сейчас просто это катастрофическое количество домов, которые требуется капитально отремонтировать кровли. Какие действия предпринимаются городским головой и руководителем предприятия, я скажу, уже говорил. Вот это прежде всего будут искаться источники финансирования этих работ областные прежде всего. Вот возможные кредиты с компенсацией с городского бюджета, ну и так далее и так далее. Сейчас такие переговоры проведены с областным советом с обладминистрацией, извиняюсь и с народным депутатом Кришиным Олегом Юрьевичем обладминистрацию заинтересовали, кстати, проекты все по СББ, потому что в данном случае политика государства, она направлена, вернее, тенденция государства, приоритеты направляется на ОСББ, чтобы вы понимали. И в данном случае совпадает Это а программа стимулирования ОСББ города Желтой Воды с той тенденцией, которая идет от руководства страны. По крайней мере, с, на данный момент это так. И поэтому полностью все дома, которые по ОСББ у нас были, имеют уже на сегодня проекты. Эта информация по этим домам передана на область. Є вот. вероятне, що роботи этим дама будуть повністю профінансовані за рахунок обласного бюджету. Чи матиме продовження історія з водопостачанням в селищі Сухабалка? Адже справа передачі мереж на баланс жовтоводського водоканалу не рухається з місця. Так стверджує керівництво водоканалу. Між тим продовжуючи обслуговувати водопроводні мережі колишнього радгоспу. Несмотря на оказываемую помощь жителям поселка Сухая Балка, кардинальных решений и мероприятий со стороны Исполнительного комитета ну, пока что абсолютно никаких нет. Значит, Есть решение областного э, городского совета от 4 листопада, значит, но на сегодняшний день никаких изменений, никаких сдвигов по передаче сетей водоснабжения и водоотведения на баланс города не производится, в связи, в связи с чем наше предприятие несет очень большие убытки. По состоянию на 2 сентября 2016 года значит, убыток мы понесли по этому предприятию 7 миллионов 500 тысяч. С сентября месяца по 1.02 предприятие наше несет убыток в размере полмиллиона гривен. Вот. Пока что изменения, ну, хотелось бы, чтобы все это сделано, чтобы было принято это предприятие на баланс Желтоводского городского совета, и затем, чтобы делались проектные работы, и эти работы мы уже, скажем так, планируем, уже велись, ведутся у нас переговоры с областным управлением жилищно-коммунального хозяйства, загвоздка только за нашим городским советом. Фиксируйте это да, документально, как по ЮРЗу. Сейчас мы фиксируем. Сейчас речь идет о замене ликвидатора, также и там будет и, и, и речь. Документы есть у нас все? Нет, там речь ни с кем, нет ни, ни кого принимать, ликвидатора нету. Ликвидатора нет, а документы нет. все есть. Не исполком там что-то не делает, а ликвидатора нету тут. Есть, ну, исполком не выполняет решение сессии своей же. Ликвидатора найти можно. У нас есть свой пакет документов. Если ничего не делается, так что так и оставим. Давайте тогда перекроем воду совхоза Желтореченский. Мы же не можем нести каждый месяц, мы несем от 70 до 125 тысяч гривен убытка. Но эта проблема аж не сегодня возникла, если я правильно понимаю. Ну, я не сегодня это говорю, я уже везде написала письма, вам написала три раза. Хотелось бы, чтобы работали комиссии, которые созданы у вас. Есть эти комиссии, надо же двигаться. Будем двигаться, каждый к своей цели. Другий тиждень на Дніпропетровщині реєструються випадки африканської свиною чуми. В регіоні масово помирають свині в приватних домогосподарствах. І, хоча на людину це захворювання, начебто, не діє, спеціалісти рекомендують уникати стихійні ринки. В області продовжується накалятися. Ситуація по даному вопросу в п'ятницю було підтверджено ще один очаг в місті Нікополі. пятницу, субботу мы тоже работали, управление областное работало по данному вопросу. Ну, то есть, чтобы все понимали, распространение идет. И распространение как-то вот так вот ну, между собой не связано. Новополье, Криворожский район, Синельникова и Никополь, ну, как-то немножко разбросано. Последствия этой ситуации, когда вы смотрите по телевизору, когда там доходит до того, что даже перестраховываясь, умершляют не больных животных, и при этом причиняя ущерб собственникам этих животных 60 тысяч гривен там и больше бывает. А если это фермерское хозяйство, там тысячу голов и больше, вот представьте себе, если придется умерщвить тысячу или больше голов, какой ущерб получает это фермерское хозяйство. А там за этим стоит хозяйством люди, семьи и так далее. Поэтому была собрана комиссия. На комиссии были приглашены... Все операторы, как я говорю, рынка мясопродуктов в городе Желтой Воды. То есть это супермаркеты были приглашены, это магазины, это все, кто торгует мясом на рынках. Все были предупреждены, потому что проверить мясо на африканскую чуму без специальных лабораторных исследований практически невозможно. Внешние признаки, если проявляются, то они проявляются уже на последней стадии. Но вот в частности произошел на Украине случай, когда вроде по внешним признакам думали, что это чума, работники в службы, а на самом деле оказалось, это просто простуда была. И таким образом пришлось умерщвить свиней, которые не были больны этой чумой. Вот. Тем не менее, были настроены все присутствующие на понимание ситуации, осознание того, что ситуация очень опасная. Была просьба жителей города Желтой Воды приобретать мясо все-таки это только либо в супермаркетах, либо на рынках. На рынках у нас более-менее контролируемая ситуация и ни в коем случае не приобретать мясо в точках стихийной торговли. Это категорически также относится это и к молочным продуктам, о чем мы на каждом оперативном совещании практически об этом и говорим. Гриб снова повертается. Захворюваність на респіраторні інфекції зростає. За тиждень захворіло 3,5 сотні жовтоводів. І хоча і під порог не перевищено, варто бути обережними та продовжувати профілактику грипу та застуди.